Лето – самое любимое время года и у детей, и у взрослых. И, конечно, хочется, чтобы оно было ярким и запоминающимся. Добавить ярких красок в летнее настроение помог молодежный фестиваль, который прошел в парке отеля «Уют». Вот так, ярко и громко стартовал фестиваль красок на территории парка отеля «Уют». Наверное, более сотни ребят пришли сюда, чтобы весело и задорно провести последние дни июля. Они обсыпали друг друга красками, танцевали и подпевали артистам на сцене. Счастливые лица юных славянцев в этот день сияли всеми цветами радуги. Эмоции просто переполняли ребят. Молодежный фестиваль удался на славу.